Ну, Крым ваш, я так понял. Ну, Крым наш изначально, мы его у Турции забрали. А, э, как ну, бы, сказать, русская... а начало когда у вас? Я когда слушал россиян изначально, я всегда теряюсь и спрашиваю, а изначально это когда у вас начало? У Турции забрала Крым, Русская империя. То есть изначально он был турецким? Да. А вы же сказали, изначально он был русским. Это я про Крымскую войну говорю. Но до этого еще войны были. Так я не понимаю слова. Изначально Крым был русским. Это из какого начала, вы считаете? Там, считается, крымские татары были, которые служили турецкому ханству. А, еще а... татары? Не было крымских татар? Нет, они так бы были, но они служили не Российской империи, а Османской империи. Почему они должны были Российской империи служить? И тогда русско-турецкие войны были. Я Крым... ничего не понял. Смотрите, изначально Крым русский. Что означает фраза "изначально"?